И есть наш Комфорт Плюс. Это центральный район, но в некотором отдалении. Но что для нас некоторое отдаление? В Калининграде это 15 минут езды от центра. Мгм. Там особенность в том, что это соединение полнейшее с природой. Прямо по территории нашего комплекса будут протекать ручьи, уже протекают, но будут красиво протекать. Значит, есть небольшое озеро, вокруг парк с соснами, с белками, с птицами и так далее. То есть вся эта красота рядышком. И вокруг вся территория чистейшая, и поле, и деревья, в общем, все это рядом. И получается, ты находишься одновременно и в центре города, и как будто бы где-то очень далеко от него. Это у нас такой семейный очень комплекс.